не начнем ценить учителя. И мне кажется, либо в школы идут работать либо безумцы, которые не понимают вообще, куда они идут, либо настоящие герои, которые, несмотря на низкую зарплату, несмотря на статус человека, которого не очень признают в обществе, несмотря на то, что их грузят всяческими левыми работами, они идут и продолжают учить. Повторюсь, это либо безумцы, либо это герои. И я считаю, что большинство все-таки это герои. Герои, которые, несмотря ни на что, идут и служат детям, воспитывают будущих президентов, будущих министров, будущих бизнесменов, будущих ученых. Именно учитель является самой великой профессией в мире. Она стоит на вершине этой пирамиды, профессий. Учитель воспитывает всех. Он дает знания и крылья для всех профессий остальных. Поэтому я считаю, что наша задача, простых людей, не министерская, а именно наша задача поддержать учителей. Создать для них атмосферу, в которой они будут понимать, что их ценят. Просто сказать спасибо. Если бы каждый ребенок после урока говорил спасибо вам, Мария Ивановна, за то, что вы учите нас, это было бы для него просто глотком свежего воздуха. Но если мы сейчас не предпримем этого шага, если мы не начнем благодарить, то учителей не останется. Герои уйдут, или они просто вымрут, как динозавры. Останутся безумцы, которые пришли сюда, потому что больше никуда не берут. Давайте защитим наших учителей. Давайте возродим тот статус учителя, который был раньше. Ведь раньше всегда было так, что учитель – это самая уважаемая профессия. Прямо сейчас позвоните своему учителю или напишите WhatsApp сообщение в группу, в чат, где сидят все родители. Покажите пример. Напишите «Спасибо вам за то, что вы продолжаете учить наших детей, за то, что проявляете терпение». И тогда учителя начнут меняться. Тогда, несмотря на все сложности, они будут давать все самое лучшее нашим детям. Но пока мы, и все общество, министерство, все против учителей, мы не даем им шанса раскрыть все самое лучшее в себе и быть настоящими педагогами от Бога. Современная школа и в целом